Крім того, що, ну, скажімо так, я займаюся продажами в групі Starlight Media, в мене є ще ну, інша роль, я, ну, яка мені подобається, яка мені симпатична, і, в принципі, на поточний момент є моїм хобі. Це як колись ну, я працював в газеті, головний редактор, там, будучи на процедурі мого одруження, на святкуванні, каже, от, типу, от цей шлюб відбувся не за гроші, а по любові. От це справа, якою я займаюся не за гроші, а по любові. Це, це на ICTV серіал «Бар». Значить, я знаю, що в кожному з вас живе творча людина, і ми бачимо це по роботі з вами, з набагато більшим задоволенням, Маркетологи, маркетинг-директора там директора компанії займаються там спонсорством, проявами, де можна проявити себе, де можна щось придумати, де можна давати пораду продюсеру, проекту, де можна рекомендувати директору каналу, який ми робити програму, де хто ну, окремо це смакує, отримує від цього задоволення. Я, в принципі, теж на це підсів, і тому мені хочеться <кій> реалізувати а, ще творчу частину. А, я трошки розповім про а, бар. Звідки він з'явився? Це один з найпопулярніших форматів. А, ну, скажімо так, є унікальна можливість купити його на території України. Цей продукт а, про а, життя в барі, де я головний. Ну я, я просто не буду їх презентувати. Зараз я запрошу на сцену режисера, режисера Діма Суржакова. Він, він видатний актор. Раз-раз раз. раз, раз. Раз, раз, раз. Раз, два. раз, раз. У нас такие колодцы был басист Саша Гамбург. О, о. Не Здравствуйте не всем. Не вмовляв буквы, и он пробовал микрофон тестовал 1, 2, 5. <клес> Для того, чтобы не сытиться. Дима Суржиков, я вважаю его великим открытием в сенсі режиссуры, потому что он как актор уже склався кто с ним можно ближе познакомиться, будет, ну, там, я сейчас не про автографы, можно будет, у него есть выстава, может, ты немножко про нее расскажешь. У меня есть спектакль «Дикарь Форевер», на который я всех приглашаю. Пожалуйста, приходите, мы его играем в Caribbean Club. Значит, ну, поскольку у нас очень да. мало времени на этот да, проект, да, це, но це но коротко, это коротко, вы можете с ним больше познакомиться. Да. Значит, Дима сейчас вам расскажет про проект «Чирс». Да. Здравствуйте еще раз. Немножко о веселом. Да, это все-таки комедия. Мы представляем э, сериал, э, игровой сериал. Э, Cheers. Кликер можно? Да. Спасибо. Э, это формат в первую очередь. Формат успешный. Э, ну, здесь все видно. Главное сказать, что <coughs> за всю его историю 28 премий Emmy Awards. Из них лучший сценарий комедийного сериала и выдающаяся режиссура. 11 сезонов, 275 серий и второй самый просматриваемый финал сериала. Есть такой стереотип, друзья, что если долго, значит, неинтересно. Значит, внимание зрителя уходит, и к концу уже, даже если успешно начинается, к концу уже никто не досматривает. Нет, этот сериал вот как раз разрушает э, этот стереотип. То есть его досматривали до конца. Даже 11 сезон, там рейтинги э, были нормальные. Чирс а, в Украине. Место для своих. А, условно мы называем его бар. Мы открываем бар. Это место для своих, где ты пришел и за короткое время ты стал своим. Условно, что я все о себе да о себе, ты-то кто? Да? Знаете, есть такая шутка. Вот. И очень скоро ты станешь частью этой жизни, полный флирта, бесконечных подколок и веселых историй. Для того, чтобы понимать, что это такое, как мы пытаемся реализовать это у нас, это странное непонятное слово «адаптация». Да? Но это перенос не только во времени и не только в ментальности в нашей. Самое главное, это наши герои. То есть то, те люди, те персонажи, которые населяют этот бар, да, через которых мы рассказываем эту историю. Мы приготовили э, такого главного героя. То есть если, например, главный герой в оригинале он бейсболист, то у нас он, у нас нет такой культуры, у нас футбольная страна, он у нас футболист. Он футболист... Э, Бывший футболист клуба Динамо Киев. И когда у него спрашивают о том, почему он э, ушел из футбола, почему он завязал, он говорит: просто: наш парень отвечает: У меня были проблемы с глазами. Они говорит: вы плохо видели? Он Нет, я часто их заливал. Вот. Поэтому, и когда он их заливал, он купил этот бар. Теперь он уже три года не пьет, но бар, как, как дань, что ли, прошлому, он стоит в своем собственном баре за барной стойкой и получает дивиденды, потому что его реально узнают. Это наш Влад наша Марта это героиня. Между ними, естественно, завязывается любовная история, которая тянется, этот роман развивается, меняется, видоизменяется. Все за этим следят. Она попала сюда совершенно случайно. Она была влюблена в профессора, она аспирантка. Аспирантка литфака. И э, она хотела выйти за него замуж. Как говорит сам профессор, я оторвал глаза от Пруста, посмотрел, как она зачитывается ранним тычиной. И я понял: я не дам этой девушке просто так уйти из моей жизни. И они летят в Венецию, чтобы обвенчаться. Но по дороге он вспоминает наш профессор, вспоминает о том, что ему нужно одеть на палец своей невесты перстень, старинный перстень своей прабабушки. И они заходят в первый попавшийся бар. Это наш бар, где есть наш Влад. Где она... В результате этой истории, в результате этой истории профессор улетает со своей бывшей женой, потому что он пришел к ней за перстнем, и в результате с ним он улетает. И она остается здесь. Она остается здесь работать. Это так вкратце. Вот они, Влад и Марта. Вот они постоянно борются, постоянно что-то делят между собой. У нас еще есть Надюха, официантка, мать четырех детей, Которая воспитывала, которая платила за образование своего мужа, который учился на мастера ремонта телевизоров. И в результате, когда он закончил это обучение, он сказал, что она его недостойна и ушел от нее. На вопрос: говорят, какой он бессовестный? Она говорит: нет, нет, совесть у него есть. Он, когда ремонтирует на телевизор, деньги берет только за запчасти. Она здесь работает. Она очень экстравагантная, яркая, вызывающая, но бесконечно добрый человек. Саныч, это наш Саныч, весельчак-балагур, женат, детей нет. Это человек и он постоянно сидит в этом баре, постоянно. У него в 5 часов заканчивается работа, в 5.05 он уже здесь. Когда у него спрашивают, а жена не спрашивает, где ты сидишь? Он говорит, да, спрашивает, ей все равно, но она спрашивает. Однажды Саныч задержался, у него спрашивают, Саныч, а в чем дело, почему, почему так поздно? Он говорит, ходили в похоронное бюро со своей женой, оформляли наши похороны. Он говорит, Санач, вы что, решили умереть? Он говорит, нет, ну вы знаете мою Раисочку, она же все любит планировать наперед. Вот, то есть он, он очень веселый, он принимает участие здесь, во всех провокациях, играх, во всем, все, все, что происходит в нашем баре. Миша, еще один персонаж, это вот основные наши герои, которые населяют наш, это профессор, кстати, который бросил и обманул нашу марту. Миша тоже постоянно сидит в этом баре. Мы думаем, что он э, работник почты, правильно я понимаю, э, Андрей Романович. И э, вот это вот основные наши герои. Спасибо Диме за то, что дал мне постоять. Я хотел так закончить. Можно вернуть на предыдущий слайд, да, э, левую кнопку. Я вам скажу, что кастинг длился где-то ну, типа, ну, почти год, почти год. Э, нами подобран какой-то невероятный ансамбль актеров комедии очень важно, чтобы, э, ну и вообще, в принципе, в драматургии, чтобы персонажи не дублировались, чтобы они как бы не, ну, не фазировались, да? то есть они, каждый из них выполняет свою роль. Э, потому что Надюха, она полная противоположность Марты. Марта это у нас такая аспирантка, образованная, умная, воспитанная девушка, которая знает литературу, которая, в принципе, не, не готова сказать какое-то э, острое, грубое слово, но, в принципе, подколоть всегда готова. Надюха полная противоположность. Она совершенно Человек такой грубый, с жизненным опытом, который способен охренеть даже своему боссу, сказать, чего это, тут не нравится, что я пришла опоздала, на час на работу. Четко ты ко мне придираешься? Uh, есть uh, <coughs> Миша. Ты меня спросил про Мишу. Мне кажется, я, именно он для нас такой uh, открытием является. Очень долго искали Миша. Uh, если было… Ну, у нас нет возможности показать кастинговое видео, потому что в неподготовленную работу… Мы не готовы открывать, но это, это такая, ну, он такой молодой Никулин, это реально звездище будущее. То есть, если он попадет в правильное пространство, если он попадет в правильное пространство, мне кажется, что Бара – это именно то правильное пространство. Наш тренер это человек, в принципе, тоже, который играл главные роли. Марта тоже, ну, здесь практически а, три звезды, которые способны играть главные роли, а, которые с бэкграундом этим, да. А, тренер это такой взрослый человек мы его, были варианты его можно было бы сделать немножко моложе но поскольку мы его ну скажем так он с жизненным опытом он одессит он, он единственный будет говорить на русском языке сам бар будет говорить на украинском языке то есть просто совпало то что мы его делали начали делать там несколько лет назад активно последний год и сейчас на текущий момент когда Зритель говорит, ну господи, сколько же можно там, дайте нам уже наше местное родное, мы уже готовы. И ну, просто мы на текущий момент быстрее других, я думаю, что это один из очень важных параметров, почему это будет успешно, потому что оно местное, оно наше, оно украинское, оно будет адаптировано, язык будет украинский, и мы уже готовы, мы готовы стартовать. Вот сейчас мы снимем пилот, там уже есть клиенты, которые заходят на пилотном уровне, Uh, и эфир следующей осенью, я думаю, что это должно стать взрывом. Взрывом надолго, его 270 серий. И, uh, ну, скажем, форматно... Uh, почему я начал этим заниматься? Потому что ко мне пришли мои друзья, говорят, вот помнишь, что там в 2007 году мы обсуждали проект «Чирс»? Сейчас гильдия сценаристов uh, американская присвоила ему там седьмую позицию в топ-10 лучших сценариев сериалов за все время. Очень крепкая сценарная база. Очень крепкая. То есть, там вот эти все премии, которые мы быстро проскочили, их, ну, на них просто жалко было времени. У нас тут счетчик считает. Осталось 3,58, 56, 55 и так далее. Я возвращаю Диме слово. А, ну, вот вкратце, да, Андрей Романович перешел на почему он этим занимается. Вкратце, эти герои это наши герои, это наши узнаваемые люди, да, через которых мы рассказываем эту историю и каждый со своим характером узнаваемый наш украинский, который попадает в э, смешные ситуации, потому что в первую очередь это ситуационная комедия. А, у нас есть э, стратегия работы с брендами в этой истории, то есть и она состоит из двух составляющих. Первое это интеграция бренда в саму историю и Через э, героя. То есть условно, вот на этом слайде видно, да, батончик шоколада. Условно, то есть, чтобы ни происходило, а герой ест, например, шоколад. Ну вот, то есть он заедает этот стресс с шоколадом. Или, например, они собираются пожениться, Марта и профессор, они приходят в наш бар, они говорят, мы хотим пожениться, вау, тогда подайте бутылку самого лучшего шампанского. И э, э, вот на этих двух, из этих двух составляющих состоит наша теория, как интегрировать бренды в э, нашу историю. Почему мы думаем, что это будет успешно? Потому что, ну, во-первых, это культовый формат. В начале о премиях я говорил. Украинская адаптация ⁇ это наши персонажи на украинском языке. Единственный русский человек и Надюха, которая говорит на суржике. Почему? Потому что, по нашему представлению, это отображает... Э, Настоящую Украину, да, сегодняшнюю. У нас не все говорят на украинском языке. Тренер, как самый старший, он как бы ребенок Советского Союза такой своего рода. А Надюха, как представитель такой не очень, ну, не очень образованной, что ли, да. такое она откуда-то где-то смеж, смежная, что-то такое территория, где русский и украинский. Больше суржик такой. А и жизненный цикл интеграции — это, ну, то есть э, сериал несколько раз повторяется, повторяется, если он успешный, повторяется, повторяется на других каналах, повторяется в других странах. То есть вот это, мне кажется, что м -м, мне кажется, что он будет успешным. Наша команда убеждена в том, что он будет успешным и найдет отклик в сердце каждого человека, каждого нашего телезрителя. Вот очень коротко. Спасибо.